Телеканал Якутия-24, прямой эфир, программа «Итоги дня». В студии Анастасия Кобызева и Влад Давыдов. Здравствуйте. Смотрите в программе. Поступают угрозы. Об этом сообщила журналистам министр Ирина Высоких. Подробности коррупционного дела по поводу взятки главе Минпреда. Из аварийного старого жилья в аварийное новое. В микрорайоне Теплый Стан в Ленске жители недовольны полученными квартирами. Их тревожит холод и плесень. До зимних игр «Дети Азии» меньше месяца. Сборная Якутии ведет активную подготовку. Как тренируются наши юные хоккеисты в Нерюнгри? Коротко о главном. Эфир продолжит обзор заметных новостей и событий Ленского района. Министр предпринимательства Якутии Ирина Высоких дала пресс-конференцию. Главная тема – коррупционный скандал. Министру предложили взятку за покровительство при заключении и выполнении госконтрактов. Об этом она доложила правоохранительным органам, и ФСБ организовала спецоперацию, и взяткодателя задержали с поличным. Все подробности у Ульяны Шагиной. Минпред Ирина Высоких прокомментировала скандал со взяткой, который получил широкий общественный резонанс. Напомним, в начале года глава ведомства заявила о попытке дать ей взятку директора компании «Якутская ярмарка» Михаила Федорова, который впоследствии был задержан. Сегодня ведется следствие по этому вопросу, поэтому Высоких не смогла озвучить, о какой именно сумме идет речь. Я вообще в совокупности могу сказать, что суммы, которые проходили через Якутскую ярмарку, достаточно серьезные. Я думаю, что вы сами это видите, если посмотрите отчетные документы. Я очень много тогда не могла говорить, и, наверное, бы я не говорила, если бы мне изначально еще, когда шел вообще процесс, когда его задержали, мне не начали говорить, что ты зря это все сделала, что человек из очень влиятельной семьи, что у него дедушка прокурор, что у него мама много лет работала в прокуратуре, и что ты за это ответишь, в том числе и физически. И до сих пор сегодня буквально мне поступило несколько обращений недвусмысленных. Между тем, плановая проверка прокуратуры, которая прошла в ведомстве в прошлом году, выявила ряд нарушений, в том числе в области контроля за расходованием бюджетных средств. В частности, в 9 муниципальных районах были выявлены явная халатность сотрудников, в том числе и нашего министерства, когда закрывались глаза на то, что у нас нарушены были сроки предоставления отчетов по использованию субсидий на строительство туристских комплексов, когда несвоевременно где-то вообще не проводились выезды на объекты. Так, нецелевое расходование средств было обнаружено в Верхоянском районе. Речь идет о 1,5 миллиона рублей. Похожий факт был выявлен и в Центре кластерного развития Якутия. Там не было представлено документов, подтверждающих расходы. В принципе, вторая сторона, те, кому были уплачены деньги, подтверждает, что были они затрачены целевым способом, но, к сожалению, ни документов, ни каких-то платежных документов мы не смогли представить прокуратуре, и на данный момент планируется 6 миллионов рублей субсидии вернуть в бюджет. В целом, глава ведомства отметила, что неэффективное расходование средств на развитие туризма было допущено прежним руководством. На период с 2012 по 2017 годы было направлено более 1 миллиарда рублей. Эффекта от их использования на сегодняшний день не видно. Сегодня в ведомстве проводится внутренняя проверка по установлению персональной ответственности в отношении сотрудников, которые уволились или перевелись в другие органы исполнительной власти. Она завершится 15 февраля. В Якутии это первый подобный опыт, когда министр делится с журналистами итогами прокурорской проверки. Ирина Высоких выразила желание, что и другие главы ведомств последуют ее примеру, так как открытость – это основа государства и общества, отметила министр. Ульяна Шагина, Владимир Павлов, Якутск.
Национальная программа развития Дальнего Востока будет строиться из простых предложений россиян. Якутия возглавила список дальневосточных регионов по количеству предложений в эту программу, внесенных на сайте dv2025.rf. Всего якутяне подали 927 предложений. На втором месте Забайкальский край, жители которого оставили на сайте 904 инициативы. На третьем месте Магаданская область, у них 340 предложений. Между тем, жители Якутии начали сбор предложений для развития Дальнего Востока раньше всех. 6 ноября был запущен проект «Мои идеи Дальнему Востоку», инициированный Общественной палатой республики и поддержанный главой Якутии Айсеном Николаевым. Госдума в четверг приняла в первом чтении резонансный законопроект, устанавливающий процедуру блокировки недостоверных и искажающих факты новостей. Авторами этой инициативы стала группа депутатов. Законопроектом предлагается запретить публикацию в СМИ и интернете. Цитата. «Недостоверной общественно значимой информации, распространяемой под видом достоверных сообщений, которая создает угрозу жизни и здоровью граждан, массового нарушения общественного порядка и общественной безопасности, прекращение функционирования объектов жизнеобеспечения, транспортной или социальной инфраструктуры, наступление иных тяжких последствий». Конец цитаты. Другим законопроектом предлагается ввести административную ответственность за распространение фейковой информации. Для граждан и юридических лиц предусматриваются штрафы. В Совете Федерации обсудили реализацию дальневосточной госпрограммы. В парламенте и Минвостокразвития России отмечают, что многочисленные меры поддержки Дальнего Востока уже дают положительные результаты. Речь шла также о том, что предстоит сделать для развития социальной инфраструктуры, строительства объектов и финансирования из федерального бюджета. Отдельное внимание было уделено интеграции новых дальневосточных регионов Забайкальского края и Республики Бурятия в социально-экономическое пространство ДВФО. В столице провели заседание попечительского совета отделения Русского географического общества в республике. Отделение отчиталось за проделанную работу и планы на 2019 год. Участие принял глава республики Айсен Николаев. Подробности у Агафьи Гоголевой. Якутское отделение Русского географического общества подписал соглашение с попечителями. Документ о сотрудничестве подписан с 5 министерствами республики и коммерческими организациями, куда вошли авиакомпания «Якутия», ФПК «Якутия», ГУП ЖКХ, Саха-Медиа и компания «Топаз». Глава республики Айсен Николаев подчеркнул важность деятельности якутского отделения и отметил, что с каждым годом количество членов увеличивается. На сегодняшний день в обществе насчитывается более 400 человек. Якутия, конечно же, обладает огромными природными богатствами, огромными территориями, культурными ценностями, уникальной экологией. И задача членов Русского географического общества у нас в республике популяризировать это все, повышать экологическое самосознание людей, показывать людям наше богатство, и не только в нашей Якутии, но и по всей стране. Достаточно большая работа проводится и проведена за 2017-2018 год. Уверен, что и планы 2019 года будут исполнены. Ряд очень интересных экспедиций запланирован. И уверен, что Русское географическое общество у нас в Якутии будет и дальше развиваться и идти вперед. Якутское отделение является одним из активных среди других регионов. В прошлом году Владимир Путин вручил отделению малую серебряную медаль Русского географического общества за активную экспедиционную деятельность. У отделения достаточно много проектов, которые заслуживают внимания. Можно сказать, что один из знаковых проектов – это Ленский плавучий университет, который отделение проводит уже 2 года подряд, и мы надеемся, будет проводить и в этом году. Достаточно серьезный проект, направленный на изучение уникальной экосистемы Великой Сибирской реки Лена. Значимость этого проекта, она не только научная, но и в том, что в рамках этого проекта происходит достаточно большая просветительская работа с молодежью, проводятся различные лекции, мастер-классы, что, в общем-то, повышает, мне кажется, и географическую грамотность молодежи, и в то же время рассказывает им об их уникальной родине.
В этом году общество продолжит третий этап проекта «Плавучий университет», но теперь по реке Вилюй. Экспедицию «Новосибирские острова» по следам индигирской экспедиции. Кроме этого, будет запущен республиканский проект «Священные деревья Якутии». На правом берегу Индигирки в нижнем течении проведут исследование уникальной старинной лиственницы. По предварительным данным, дереву более 800 лет. Молодежь республики может принять активное участие в проектах. Для этого нужно подать заявку на официальный сайт Русского географического общества. Агафья Гоголева, Семен Семенов, Якутск. В регионах Крайнего Севера могут появиться платные автотрассы без обеспечения альтернативного бесплатного проезда. Соответствующий законопроект, подготовленный правительством, Госдума планирует рассмотреть в первом чтении 24 января. В настоящее время требование об обязательной альтернативе проезда по платным трассам распространяется на все регионы. Однако в Кабмине рассчитывают, что исключение из этого правила, сделанное для Крайнего Севера, позволит увеличить количество дорог в труднодоступных регионах. Аэропорты Севера начнут в 2019 году реконструкцию 4 аэропортов в республике. Речь идет об улучшении взлетно-посадочной полосы с искусственным покрытием, строительство нового служебного пассажирского здания пропускной способностью 300 пассажиров в час, объектов инфраструктуры аэропорта Нерингри в Южной Якутии. Кроме того, в этом году ожидается начало строительно-монтажных работ по реконструкции аэропорта Сеимчан в Магаданской области, также аэропортов Жиганска, Верхневилюйска, Алекминска в Якутии. Сейчас 30 секунд рекламы. Смотрите далее в программе «Итоги дня». Из аварийного старого жилья в аварийное новое в микрорайоне Теплый Стан в Ленске жители недовольны полученными квартирами, их тревожит холод и плесень. Чужие, ставшие родными. Жизнь семьи Тимофеевых, воспитывающих 5 приемных детей. Это программа «Итоги дня». В студии Влад Давыдов и Анастасия Кобызева. Мы продолжаем. Глава республики Айсен Николаев призвал молодых журналистов задать вектор развития СМИ глазами молодежи. Об этом он сказал на стратегической сессии с участием молодых представителей средств массовой информации. Мероприятие прошло в формате командной работы. Участники решали кейсы с определенной тематикой. Глава республики выразил надежду, что нынешняя молодежь даст толчок к развитию региона с их видением развития Якутии, которые отличаются от традиционных. На этой стратегической сессии я единственный, который приехал из района, потому что считаю, что обсуждаемые сегодня вопросы достаточно важны и актуальны в современном пространстве. Я согласен, что молодежь имеет какие-то свой свежий взгляд, какие-то прорывные, возможно, идеи, которые помогут двигаться СМИ в каком-то более новом направлении, что ли. Взгляд молодежи позволит освежить эту ситуацию. По данным Якутии, более 4000 детей-сирот, из них более 3500 детей обустроены в приемные семьи, усыновлены или под опекой, и лишь около 400 детей находятся на попечении государства в социальных учреждениях. Эксперты сходятся во мнении, что детям, конечно, лучше в семьях. В чем ключевое отличие семейного воспитания от пребывания в детском доме? На примере семьи Тимофеевых разбиралась Сусанна Рожина. Ежегодно сокращается количество детей, содержащихся в социальных учреждениях, центрах помощи, и увеличивается количество приемных семей. Когда ребенок проживает в семье, он воспитывается как свой родной ребенок. Ему же столько уделяется внимания, и он социализируется быстрее, чем когда он находится в детском учреждении, потому что это все равно государственное учреждение. Центр помощи «Берегиня» воспитывает 30 детей. С 2010 года 178 детей-сирот нашли новых родителей. Это 100% инициатива моей супруги. В большинстве времени я занимаюсь, так как она очень занятая. Спорт для семьи Тимофеевых – основа воспитания. Петр Васильевич и Ольга Ленична воспитывают 5 приемных детей. Они все родные. Их родители лишены родительских прав, но Ольга Ленична работает над восстановлением их прав. До этого дети несколько лет содержались в разных детских домах, но 1,5 года назад Ольга Ленична и Петр Васильевич забрали их к себе и стали приемными родителями. За это время у детей уже серьезные достижения в учебе и спорте, и по вольной борьбе, и стрельбе из лука, и в балетной школе. Я занял
третье место по республике. Я хочу стать олимпийским чемпионом в вольной борьбе. Очень нравится так заниматься этим стрельбой. И я очень благодарна маме. Готовлюсь выполнить КМС, потом после этого идти в Россию и выполнить мастер спорта. Дети, конечно, помнят своих родных родителей. Ольга Ленична хочет этой осенью восстановить семью. Младшая дочь в сентябре пойдет в 1 класс и, скорее всего, уже будет жить с родными родителями. Тема у меня как бы чисто по своей работе. Да? Я курировала ассоциацию приемных семей республики. Подумали и решили работать над этой темой. Именно над темой возврата в кровную семью. Сестра, чуть-чуть помнит, что ли, маму и папу. Но все равно это скучает, все равно хочет домой. Для лучшей социализации детей из детских домов уполномоченная по правам ребенка настаивает на том, чтобы в Якутии был создан банк приемных родителей, которые могли бы взять сразу ребенка. Необходимо начать работу по сокращению числа вот этих реабилитационных центров и по созданию банка приемных семей. Семейное воспитание прежде всего дает психологическую поддержку и защиту, которая так необходима детям, оставшимся без родных родителей. При всем желании добиться этого в социальном учреждении невозможно. Радует, что ежегодно сокращается количество детей, воспитывающихся в центрах помощи. Сусанна Рожина, Илья Сыромятников, Семен Семенов, Якутск. В микрорайоне Теплый Теплый Стан в Ленске жители недовольны полученными квартирами. Переселенцы из аварийных домов. Люди жалуются на условия, указывают на холод в квартирах и плесень. Какие меры приняты, будут ли решены проблемы граждан? В ситуации разбиралась наш корреспондент в Ленске Анна Кожевникова. Мертвый стан вместо теплого стана. Такое название в народе дали новому микрорайону Ленска, расположенному в живописном месте возле дамбы, возвышающейся над Леной. Помимо красивого вида, жители микрорайона не видят иных прелестей. Стены в домах неутепленные. 2 раза утепляли дом. Приезжали с Якутска. Вскрыли. На моих же глазах просто никакого материала согревающего не вложили в стены. Также просто потрясли и вложили обратно. При мне это было, я видела. Ветра поднимаются, морозы. И в итоге, получается, многие жильцы здесь не живут. Кому-то прибирается знакомым, родственникам. А обращались за 5 лет не единожды с жалобами и просьбами устранить неполадки в местные республиканские инстанции и даже в администрацию президента Российской Федерации. Вот и сейчас готовят еще одно письмо. Помимо холодных стен есть и проблема с горячим водоснабжением. В прошлом году тоже обещали, говорили, и заезжали, говорят, будет ГВС, все у вас будет, все прекрасно, все хорошо. На самом деле же все оказалось печально. Наш запрос в общество с ограниченной ответственностью «Теплоэнергосервис», в чьем ведении находятся тепловые и энергетические сети микрорайона, остался без ответа. Но глава города знает эту проблему и ищет пути решения. Зона обслуживания предприятия «Теплоэнергосервис». И, скажем, сегодня они осуществляют поставку ресурсов. Это тепло и холодное водоснабжение. Горячего водоснабжения у нас практически в восточной части города Ленска нету. Именно эта проблема заинтересовала нашу редакцию, но в процессе выяснилось, что она не единственная, хотя многие все же решены совместными усилиями. У многих, у всех на 3-х этажах такая проблема была, что есть стена вместе с кухонная и ванна, одна общая стена. У нас аж плесень была, я один кухонный гарнитур даже выбросила. Лето ремонтировали, собирались, приходили представители из Белого дома, записывали, представители строительства этого дома приходили, кто строил. Но они делали, по крайней мере, делали. Но летом, когда они сделали, дождь был, стены, по крайней мере, сейчас не мокнут. А некоторые решены не в полной мере. Например, проблема с транспортом. После многократных обращений жителей в микрорайон был запущен маршрут номер 5, который оказался для многих совершенно неудобным. Во-первых, то, что пятерка, она ездит по Чапаева, а по Ленина она не ездит. Часто там ездит много народу по Ленина. И неудобный маршрут, правда говоря.
Письмо на имя главы города с просьбой об изменении маршрута подписали 40 человек. Но пока эта проблема остается открытой. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. Делегация Мирнинского района заняла первое место в номинации «Малые делегации» на 23-й республиканской конференции «Шаг в будущее». Космический двигатель, новая буровая установка, умная теплица и другие не менее интересные исследования представили мирнинские школьники на суд экспертной комиссии. Тему продолжит Мария Урцева. Владимир Григорьев – ученик инженерного класса политехнического лицея в Мирном. С детства увлекается физикой. Его мечта – усовершенствовать ионный двигатель, применяемый в ракетостроении. Именно за работу на эту тему молодой человек получил диплом первой степени в научно-практической конференции «Шаг в будущее». Я создал опытную модель, которая сейчас действует и прекрасно работает. Он будет актуален в космосе чисто потому, что там нету сопротивления воздуха. У него очень маленькая сила тяги по сравнению с химическим двигателем. А в космосе не нужна большая сила тяги. Воплотится ли проект Владимира в жизнь, пока неизвестно. А вот исследования ученицы Роснефть-класса 26-й школы Татьяны Скворцовой уже точно будут применять в нефтегазовой сфере. Она предложила идею, как тратить меньше денег на содержание буровых установок. Девушка уже сотрудничает со специалистами из этой области. В связи с этим расчеты молодой исследовательницы даже засекретили. В научно-практической конференции Татьяна участвует с 9 лет. При поступлении это дает большие баллы. Во многих университетах это дает до 10 баллов. Во многих университетах приветствуются только свои конференции. Своя конференция университета может дать либо округление до 100 баллов при сдаче ЕГЭ, либо поступление без вступительных экзаменов университета. А вот научный проект Евгения Гафарова – мечта любого огородника. Юный исследователь решил построить так называемую умную теплицу. Этим летом школьник вместе с отцом планирует воплотить проект у себя на даче. А полученные результаты станут базой для его новой научной работы. Моя теплица в автоматическом режиме ухаживает за растениями. То есть происходит автополив, автообогрев, если температура понижается, и освещение, если его недостаточно. В 23-й республиканской конференции участвовали 15 мирнинских школьников. Они представили 12 научно-исследовательских работ в 9 подсекциях. Вместе с ними в Якутске с 33 районов республики приехали лучшие юные изобретатели. Всего они представили более 1000 работ. Мирнинцы заняли первое место в номинации «Малые делегации». 2 стали лауреатами, 10 ребят получили дипломы первой и второй степени. Ежегодно наши ребята очень успешно выступают на конференциях в республике. Когда-то чуть лучше, когда-то чуть хуже. Но каждый раз у нас результаты высокие. Наша команда, ребята из нашей команды всегда направляются в город Москву для участия во Всероссийском форуме «Шаг в будущее». И чаще всего являются основным костяком команды от республики. 9 мирнинским школьникам даны рекомендации участвовать во всероссийских конференциях в Новосибирске, Санкт-Петербурге и Москве. Уже сейчас ребята готовятся и вносят доработки в свои проекты. Мария Урцева, Иванна Филиппова, Роман Ларин, Алексей Меркулин, Кирилл Шолохов, телеканал «Алмазный край». До зимних игр «Дети Азии» на Сахалине осталось меньше месяца. 45 команд и 2000 участников будут состязаться по 8 видам спорта. Якутию там представят 7 команд и 80 спортсменов. В данное время представители сборной ведут активную подготовку по своим видам спорта. О тренировке наших юных хоккеистов в сюжете Екатерины Павловой из Нерюнгри. Команда 22 хоккеиста, представители Якутска, Нерюнгри и поселка Серебряный Бор. С начала сезона не покидают спортивных залов и льдовых арен, упорно готовясь к предстоящим ответственным стартам под руководством опытных тренеров. Осознавая возложенную на них большую ответственность, юные хоккеисты старательно принимают объемные нагрузки. Сегодня ребята вылетают на Сахалин, где продолжат свою активную подготовку. Там будут проходить 2 недели сборов. То есть также организовывать будем там на льду тренировки, плюс земля, плюс бассейн. Упор на занятиях делается на совершенствование технических и тактических хоккейных приемов. Скорость, техника, энергия. Состав сборной республики состоит из самых опытных игроков 13-14 лет. Несмотря на свой юный возраст, большинство ребят хоккеем шайбы занимаются с самых малых лет и уже имеют 10-летний опыт и ряд солидных достижений в спорте. Я готов сыграть на Сахалине, и я не боюсь проиграть или
ответственность вот это понести. Конкуренцию нашим хоккеистам составят Уральский, Сибирский, Дальневосточные округа, Сахалин, а из зарубежья Казахстан, Корея и Япония. Екатерина Павлова, Захар Головин, Вадим Барашков, Нерюнгри. На этом наш выпуск завершен. Это были итоги дня. Сейчас передаем слово коллегам из Ленского района. Добрый вечер, Республика. В Ленске сотрудники госавтоинспекции провели профилактическое мероприятие «Внимание, пешеход». Сотрудники ГИБДД дежурили на пешеходных переходах города. Профилактический рейд организован для того, чтобы проверить, как соблюдают правила дорожного движения как взрослые, так и дети. И, как выяснилось, несовершеннолетние пешеходы становятся нарушителями гораздо реже. Основная часть нарушителей – это пожилые люди. Данное нарушение по части 1 статьи 12.29 КоАП РФ предусмотрен штраф в виде предупреждения или 500 рублей. Основная категория нарушения ПДД пешеходами составляет как несовершеннолетние, так и взрослые. Большинство пешеходов, увидев полицейских, не испытывали судьбу и сворачивали в сторону зебры. Но все же были и те, кто переходил дорогу в неположенном месте, объясняв это тем, что до перехода далеко идти. Нарушители получили устное предупреждение. Ведь этот рейд проходил не столько с целью оштрафовать нарушителей, а скорее напомнить участникам движения, что дорога – это в первую очередь территория повышенной опасности.